Наверное, День матери, когда все мамы очень счастливы. У меня мама очень добрая, красивая. У меня мама добрая. Везде говорит, что надо делать. Моя мама самая добрая, умная и очень красивая. Моя мама любит готовить, любит вышивать. У нее светлая кожа. У нее зеленые глаза, желтоватые волосы. Такие темные волосы, глаза зеленые, как и у меня. И она очень любит с нами заниматься. Так моя мама ходит в солярий. У нее много дел. Она работает в полиции, потому что она ловит преступников и едет на машине за ними. Ее день проходит во всяких рукоделиях. В свободное время она начинает убираться. Она пишет газеты, много готовит на дом, заботится. Она любит ходить на день рождения. Кому? К своим друзьям. Еще она ходит в спортзал, и там она делает. Она там делает кувырки. И мама моя когда-то, она упала когда-то с батута. Желаю тебе, чтобы ты была еще красивее, чем сейчас. Мама, я тебя поздравляю с Днем Матери. Я желаю тебе здоровья, счастья, чтобы ты была очень красивой, чтобы все твои мечты сбывались. Ты была очень хорошей мамой. Я желаю тебе хороших всех дней, и чтобы ты никогда не была сердитой. Я хотела бы ей пожелать, чтобы она была всегда счастливой. Мама, я тебя поздравляю с Днем Матери. Желаю тебе, чтобы ты была лучше всех. Мамочка, поздравляю тебя с Днем Матери. Мама, поздравляю тебя с Днем Матери. Желаю тебе здоровья, чтобы тебе слезы не приходили. Мамочка, я очень тебя люблю на всю планету. Отправь воздушный поцелуй. Мама, как солнышко, ярко сияет. Улыбка ее лучше всех на планете. Ну и все.